Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Загадывайте себя, думайте только о себе. Не забывайте, что расклад общий. Для личного расклада пишите в Телеграм. Так, загадали себя и смотрим, что для вас стучит, что для вас гремит, что для вас дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит в течение 2 месяцев. Так, стучит, стучит. Что-то будете пытаться, возможно, изучать, улучшать, выяснять, анализировать однозначно. Здесь какой-то идет момент изменений неких. Что-то вы будете улучшать в вашей жизни, а касательно отношений личных. Здесь вы на сегодняшний день в неком тупике, выхода какого-то нету, будете пытаться думать, как сделать лучше, что сделать лучше. В принципе, здесь по этой карте у вас идут перемены, улучшения. Здесь даже молодой человек, с которым застой, может быть не молодой, неважно, будут улучшения. Какая-то некая стабильность рисуется. Очень гремит. Бесы в двери стучатся. Так, что у нас гремит? Я вам скажу, тут, кстати, кому-то могут деньги идти, даже очень немалые. Хотя на сегодняшний день в состоянии денег нету, либо доходы упали, одни расходы, ну, какое-то такое плюс-минус упадническое состояние. Хотя деньги могут неплохие прийти. Перспективы финансовые, кому-то работа, кому-то прибыль, у кого-то улучшение дохода. Ну, короче, вы поняли, да? Дверь откроет. Дверь откроет. Переживания очень какие-то. Знаете, как усталость, надоело все. Любовь идет в вашу жизнь. Причем ворвется как вихрь. Вихрь. Короче, неважно. Здесь идет к вам ваш огненный красавец со своими колокольчиками, бубенчиками, свой жезл принесет и колоколами звонить будет. Но тут, скажем, у вас очень даже приятное времяпровождение идет, очень даже. Вы там из-за него уже извелась, но напрасно. Идет какая-то гармонизация, причем очень даже. После застоя очень даже хорошие карты выпадают. На сердце, что переживания, куда уж без них. Все потеряно, все пропало, все погано. Но я вам скажу, что зря все погано, плохо, да, кто не в курсе, как что это за слово. Здесь все-таки ваши переживания абсолютно напрасны. Здесь очень достаточно позитивный расклад идет на возвращение, на улучшение отношений с человеком, за которого вы очень переживаете. Может быть, уже не так болезненно внешне, но внутренне, там где-то на подсознании вас вся эта ситуация гложет. Но здесь идет человек, возвращение идет, проявление идет на сердце. А на сердце... Зирочку с неба хотите. На сердце очень много недоверия, очень много подозрений. Возможно, пытаетесь выяснить, может быть, кто-то следит за человеком, которого сейчас рядом с вами нет. Это, скорее всего, правда, это что в этом раскладе. Очень надеетесь на встречу, надеетесь на перемены. Очень болезненно. Кажется, что все точка. Но нет, вуаля, посмотрите, ведь придет с голубым туманом ваш принц, принесет какую-то гармонию. Здесь не все потеряно. У вас очень сильно упадническое настроение. Эмоциональный фон у вас достаточно потрепанный во всем раскладе, но перемены идут хорошие. Потрепанность из-за любви у вас такая проходящая. А вот идет налаживание отношений. Очень устала на сегодняшний день, измотана, выдохлась, я бы сказала, от всего и вся, а выдохлась из-за ситуации с принцем вашим, у которого колокольчики, бубенчики звенят. Вот. Все-таки тут, скорее всего, вообще точка может быть на сегодняшний день даже, но
Вот он собственной персоной, причем, знаете, как с осознанием того, что как-никак, но он мужчина, а не мужчинка все-таки. Тут даже некое, знаете, как переосмысление идет, какую-то ответственность будет брать. Тут понял, что мне надо быть с ней, я хочу с ней, кстати, думает о вас очень много. Так что вот так вот. Ждите своего красавчика, придет он. Стабильность идет. Ему хочется наладить отношения однозначно. Прекрасный расклад.